любишь? Люблю, Докажи. докажу. А достанешь звезду? Да, достану, смогу. Ты солгал. Я не лгу. Ты не можешь достать до небес, дотянуться и как вишню сорвать. Я смогу, Снова лжешь, так пойди, докажи. но тогда мне придется отдать свою жизнь. Так отдай за меня. Но что будет потом? Ты докажешь любовь. Я еще не готов. Уходи. Почему? Ты мне лжешь, будешь врать. Но не станет меня, ты же будешь страдать. Ну и что ты сказал, значит должен достать. А иначе тебя не желаю я знать. Так и быть, только знай, это все не игра. Я смогу доказать, что правдивы слова. Только будешь ты сильный.